Я Владимир Сергеенко, снимаю сейчас видео. Мы на польской выставке в городе Кельце. В городе Кельце, да. Мы это, завод Донмет, ну и я в частности. Вот Дмитрий, и менеджер по сбыту. Тем, кому говорят, почему за три года ничего не сделали, почему не переоборудовали то, не переоборудовали там теплостанции и так далее. Я хотел бы, чтобы вы хоть немножечко прикоснулись или поняли, какое оборудование нужно для того, чтобы сделать, ну, хотя бы вот такое. Говорит, а чего вы такое не построили? Вот посмотрите, какая помещение, видите? Однопролетное, арочная. Вот для того нужно, вот хотя бы, чтобы мочь вот такие трубы согнуть. Посмотрите, пожалуйста, вот, понимаете? А. понимаете? А. а для этого нужно вот такое оборудование. Или даже вот такое оборудование. Вот Трамп, фирма Трамп, которая первая начала штамповку делать не штампом, а одноразовым инструментом. Вот, понимаете? Вот эту фирму я уже 20 лет на выставках вижу. Вот, вот нужно вот, вот хотя бы ну, что-то подобное. Говорит, а почему мы не столько денег зарабатываем? Ну, потому что у нас нет такого оборудования. А почему у нас нет такого оборудования? Ну, потому что мы годами-годами к этому не шли. Понимаете? Мы делали что-то огромное, крепкое, дубовое, а вот здесь вот вырубывают вот такие штучки. Видите? Вот чтобы такое вырубить, оно потом выглядит очень легко. И кто-то говорит, да это просто. Чтобы это просто сделать, вот нужна такая машинка, понимаете, которая, ну, на мой взгляд, где-то под миллион долларов она, наверное, стоит. А эти деньги нужно заработать. Заработать нужно, но кропотливым большим трудом. Возможно, даже... Ну, наверное, сельским хозяйством. А потом со временем вы сможете сделать вот такой профиль. Видите? Наверное, все из вас видели вот такой профиль. И говорят, так да, как просто, посмотрите. Это профиль для ну в том числе для сэндвич панели. Это профиль для Как их называют? А? Подвесные системы, гипсокартоны, да. А вот как сделать такой просто? Ну нужно иметь вот такое оборудование. Это сумасшедшее оборудование. Чтобы сделать легко и просто, кто говорит просто, нужно иметь оборудование сумасшедшей ценой и сумасшедшим вкладом туда интеллектуального труда, которого у нас, к сожалению, не было. Или практически не было. Если вы думаете, что вы умные и красивые. Да вы не умные и не красивые. Посмотрите, как такую штуку сделать. Посмотрите. Почувствуйте эту мощь инженерной мысли, если можете, конечно, почувствуйте и перестаньте говорить легко и просто, почему они за три года не сделали, потому что сотни лет нужно для этого, чтобы дойти до этого уровня. И когда мы дойдем до этого уровня, они будут еще вперед на, на сотни лет. Вот такая моя маленькая для вас, для тех нетерпеливых, которые говорят, что за три года не сделала, прийти на такую выставку. Я, кстати, на этой выставке уже, ну мы второй раз, а в целом в Польше мы шестой раз уже на выставке. И мы еще только лишь сюда зашли, только сделали первую поставку. Ну, вторую, скажем, но это мелочь еще. Понимаете? Кто-то говорит, почему вы до сих пор не сделали? Ну, потому что это не просто. Просто только для идиотов. Просто только кошки родятся. Но кошки так не думают. Я вам скажу об этом. Спасибо за внимание. Будьте здоровы. Слава Украине!